привет! Это второй блог. И в этом блоге я покажу мои, ну, как сказать, косметику. Сначала я купила вот такой крем. Дневной крем восстановления и упругости. Вот такой крем. Крем для век, восстановления и упругости тоже. Вот он. Таким у меня есть биби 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 у меня есть биби Биби, Биби. биби. Бабби. Или вот такой крем. Я не знаю, откуда он. И вот такой красный, или как бы сказать, не красный, а прозрачный. И подводка от фирмы би Тени от Марикай. Марикай. Или как бы флуер. Mm. И я вам еще не показала мою новую кисть. Вот такой кисть. Я его использовала. Использовала. И вот такой карандаш для губ. Отличный карандаш мое зеркальце разбитое Вата лежит еще. Еще мой второй тени. Я всех покупала с У меня вот таких теней две. Подводки две. И вот это тоже две. Карандаш два. И у меня набор. Так, ладно, пока, я вам еще сниму видео про макияж, э, который можно э, на вечер или в канюху, конечно же, или на вечеринках. Ладно, всем пока, я вам еще сниму, подписывайтесь на мой канал, ещё, если вы еще не подписаны, и ставьте лайки. Пишите в комментариях.